Ребят, всем привет! Сегодня мы будем делать крутую штучку с электронного конструктора знаток. Вот. Конструктора мы сегодня будем делать крутую штучку с него. Такая, это специальная, чтобы туда детали ставить. Инструкция. Это нам не нужно. Вот инструкция и детальки. Не выпали. Так, сегодня мы будем делать полицейскую машину. Сейчас я вам покажу. Вот она. Вот схема. Сегодня мы будем делать ее. Ну что ж, поехали. Ой, это 5. А где 4? Так, батареечки. Так, пошли батареек. Что там идет? Двоечка. Двоечку. Сюда на пятерочку. Так, теперь еще двоечку на вот такую специальную штучку. Ставим. Так. Теперь тут еще надо двоечку. Да, вот тут вот. Теперь тут еще двоечку. Так, вот тут вот. На это сейчас штучку. Ой. Ну вот, смотрите, это такая специальная штучка, чтобы оттуда звук был. Ставим ее сюда. Вот, и теперь вот такую мигалочку вот. Ставим сюда. Слышите? Ну вы слышите. И вот светится. В общем, такая у нас сегодня штучка получилась. Конструктора типа полицейской машины звук. И вот мигалочка. Кому понравилось это видео, жмите лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!